Здравствуйте. Как вас зовут и по какому адресу вы проживаете? Здравствуйте, меня зовут Лиана, я проживаю в город Саратов, улица Ленина, 45. А, По какой причине вы обратились в наш сервисный центр «Мастер Быт»? Я обратилась по причине поломки моей варочной панели. Перестала работать одна конфорка. Мгм. Вам все отремонтировали. Оцените, пожалуйста, качество обслуживания сервисного центра «Мастер Быт», и в частности мастера. Мне понравилась работа мастера. Вы ко мне приехали быстро. Вообще, изначально я позвонила на горячую линию на сайте. Мне оператор все объяснил, спросил у меня изначально вообще марку моей варочной панели, сколько я ей пользуюсь, с какой проблемой я обратилась. Я думала, что ко мне приедут на следующий день, но приехали в этот же день и поломку устранили буквально в течение часа. Мне понравилось обслуживание вашей вообще компании, отношение к клиенту, клиентоориентированность. Скажите, пожалуйста, будете ли вы рекомендовать нашу компанию знакомым или родственникам? Да, я с радостью буду рекомендовать компанию Мастер Быт по городу Саратов. У меня очень много знакомых, у которых много техники, причем новой, навороченной, но которая иногда а, подводит, в Мгм. неловкую ситуацию вводит. Спасибо. Спасибо вам.